Поїднімо до ефіру Львів Медіа Романа Світана, військового експерта, льотчика інструктора, полковника запасу Збройних сил України. Пане Романе, слава Україні! Вітаю в ефірі Львів Медіа. Дорога слава. Бажаю всім здоров'я. Пане Романе, повідомляє Володимир Зеленський, що у нас є просування вперед на Донецькому напрямку, є інші які в процесі реалізації. А, але тим не менше розуміємо тому, що окупанти так просто не здаються, тому що є повідомлення про те, що окупанти покле... прокладають пряме залізничне сполучення з Маріуполем, Волновахою та Донецьком, тобто, аби собі забезпечити сухопутний коридор в разі чого, якщо станція з Кримським мостом. Вірно? Железну дорогу вони дійсно намагаються восстановити цей мост через Кальміус для того, щоб зв'язати Ростов з Донецьком. и через Волноваху еще и Токмак, Черниговку Токмак, то есть там несколько веток, Мариуполь в том числе. Вот они пытаются восстановить и запустить эту ветку. Да, действительно, готовятся к выводу из строя или, по крайней мере, выходу из эксплуатации Керченского моста. По разным причинам, она может быть одна из основных, это три, все-таки два удара по Керченскому мосту уже было, было и могут выводить их из эксплуатации, понимая, что может он просто развалиться по разным причинам, ну и третий удар он точно не выдержит, потому уже готовятся перебрасывать основные части через Ростов, Мариуполь, уже Волноваху, на Донецк, общее направление на Донецк, это Донецкий, Луганский фронта Ну і на Такмак, на Черніговку, на Токмак, на Запорозький, Херсонський, фронт, а може бути і в Крим, в тому числі, по сухопутному коридору железної дороги. Чи ми зараз маємо можливість з наявним озброєнням дістати до цього залізничного сполучення, яке вони планують відновити або відновлюють вже? Є у нас можливість його вивести з строя, як мінімум, то взяти під оперативний контроль, або повністю уничтожити кілька ракет а, тим же «Скоромшеду» або скалпов, боевые части до полутонны в каждой ракете, по большому счету, они могут вывести из строя этот мост. Оно оптимально, это не портить эти ракеты, в конце концов, когда пойдет серьезный поток, то работать по волновахе. Волноваха является таким в центром, пауком с паутиной в разносторонней, в разные стороны. И вот, если взять под оперативный контроль как раз в железнодорожную развязку в районе Волновахи, а там до нее 27 километров. Мы по большому счету от, от э, Угледара. Мы по большому счету от Угледара можем эту развязку контролировать с помощью армейской артиллерии, ну, уж точно тех ракет, которые у нас есть, Хаймерсов, которые в достаточном количестве есть для э, ракеты М-31 с дальностью 80 километров. потому Я думаю, не, не, не виповняти ні ту задачу переброски повного потоку по железній дорозі, яку пытаются, по крайней мере, отстроить. відстроїти, ми перережем, перережем в районі Волнова. А як ви думаєте, чому зараз зараз так активізувалися варіанти іншого забезпечення? Окупантами, окрім Кримського мосту, це пов'язано із новими озброєннями, які в нас будуть, чи все-таки вони готують просто інші шляхи? Uh, Ні, вони прекрасно розуміють, що до них дошло, до Росіян дошло что тот комплекс С 400, на який полагалися в прикритті Кримського моста, Крима повністю, то есть основний комплекс. зенитно-ракетный комплекс ПВО, он оказался хорошо покрашенным С-300. То есть он не может выполнить тех задач, которые на него возложены, прикрыть не Крым, ни Крымский мост от ударов наших средств поражения. В принципе, простых крылатых ракет, потому что что Storm Shadow, что Скал крылатые ракеты, что Нептун, береговой ракетный комплекс украинского производства, все эти ракеты вскрывают С-400, два комплекса мы уничтожили. И вот эта волна уничтожений ПВО, это называется завоевание превосходства в воздухе, которое мы сейчас начали с запада Крыма, оно в конце концов докатится и до востока, до Керчи, Керченского моста, и в принципе накроет Керченский мост, то есть он будет однозначно уничтожен. Вот именно это уже осознание вот такого рода действий, Приводять тому, що вони повинні планірувати другі маршрути. От один із маршрутів, проти ви говорите. Ну, от якщо ми вже з вами заговорили про південь, то давайте поговоримо більш конкретніше про Запоріжжя, Запорізький напрямок, тому що там є в нас успіхи. Про це пише командувач Тернавського напрямку, і натякай на те, що будуть гарні новини. Місцевий гаяли і інші російські воєнкори забили тривогу. Мовляв, там ми пішли в масований штурм і активно знищуємо артилерію. Що ви можете прокоментувати стосовно напрямку Запорізького правы, генерал Тарнавський руководитель таврийского направления. То есть то, що мы те, про що ми з вами говоримо, він підтверджує, йде робота над последнім рубежом основної лінії оборони лінії оборони. россияне отстроили за последние 9 месяцев. Это рубеж Новопрокоповка, Вербовое. И работа успешная наших войск. Большие усилия для этого были выделены и они увеличались успехом. То есть в ближайшее время мы можем двинуться уже дальше на вскрытие оставшихся рубежей обороны, но это уже будут не сплошные линии. То есть линия до Токмака, Общая линия обороны россиян, она где-то в глубину километров 30-40. Но ну, вот основную мы прошли сплошную. А дальше очаговые гарнизонные оборонительные укрепления, укрепрайоны, которые, в принципе, лавируя, можно обходить. То есть скорость движения будет однозначно быстрее. не мы в ближайшее время увидим, наверное, ввод уже резервов, потому что именно резервы вводятся в бой после вскрытия основной линии обороны, которая прикрыта э, линия обеспечения, это минные поля. Мы минные поля вскрыли, вскрыли несколько линий, э, с несколько рубежей обороны, и вот дальше мог, могут вводиться в бой именно резервы, те, которые вот мы ждем. Скорее всего, э, и Тарнавский, и несколько представителей военно-политического руководства Украины как раз об этом и говорят или как минимум намекают на то, что в ближайшее время будут определенные подвижки по Южному фронту. А ворог може щось протиставити нам на цьому напрямку? Ну тобто щось робити, я не знаю, підвести якісь, можливо, в них десь є, там якесь сучасне е, обладнання, військову техніку, щось він може зупинити яким чином наше просування? намагаються це это сделать, они сюди дополнительные частини, але э, потеряли темпы. Они очень були уверены в том, что ми не прорвемо основну лінію оборони, потому Они потеряли время, пытаются сейчас отрыться, прорыть еще рубежи обороны, но они не успевают забетонироваться. То есть это, в принципе, те линии, которые мы можем с помощью нашей техники уже проходить, инженерной техники, по крайней мере, их скрывать. А такой линии обороны, как они устроили за 9 месяцев, они за несколько дней они выполнить ее не могут. Потому, я думаю, нечего противопоставить россиянам, Кроме живой силы, части техники, но технику они боятся выводить, потому что мы ее уничтожаем, особенно в контрбатарейной борьбе и с помощью нашей артиллерии высокоточной. А с помощью живой силы, вот то, что они сейчас в последнее время пытаются сделать, это перевести сюда некоторые части воздушно-десантных войск, так как они самые мобильные, на легкой броне, они перебрасываются всему фронту, пытаются как-то закрыть брешь, но только, ну, максимум, что они скорость движения нашу уменьшают, то, только, только всего, но остановить на, наступательные уже порыв они уже не могут. То есть можно сказать, они в этом смысле, в стратегическом смысле уже просто проиграли, использовали все свои резервы, даже часть не сформи... недосформированной 25-й армии, они ее уже разорвали, так и не сформировали, разорвали на подразделения, пытаясь заткнуть те дырки, те бреши, которые у них на данный момент образовались вследствие обвала по некоторым позициям фронта. Фронт у них потек, вот весь это так называется, начали течь на фронте в 1200 километров, не хватило сил, средств не рассчитали. Им надо было еще как минимум раза в два-три больше и техники, и того силы. Після успішних українських ударів Чорноморський флот РФ не може мати в акваторії Чорного моря такий контроль, як раніше кажуть у британській розвідці. В українському ВМС повідомляють про вихід вже самих кораблів з портів Одеси, що раніше було неможливо. Як змінилася розстановка сил в Чорному морі, тому що ми бачимо, що цей е, просто якийсь дивосеріал з воскресшим, не то мертвим, не то знову воскресним керівником, очільником Чорноморського. флоту РФ на русском талыбаче не Ну, даже если он и воскреснет, то здоровье у него уже будет не то, как до удара, потому, я думаю, он уже выполнять свои функции в полном объеме не сможет, хотя реально нет подтверждения о том, что он жив. То есть те видео, которые показывают, это, скорее всего, старые видео или старые ставки, не более того. Ну, а синт в Аналитики они этот момент раскроют, покажут и докажут. Живого, по крайней мере, командующего на данный момент нет. Никто его реально с газетой за сегодняшний день никто не показал. Именно так доказываются некоторые моменты, связанные с такого рода ударами и выводом из строя. В последнее время в течение где-то месяца была проведена серьезная операция по снятию контроля российских средств дальнего обнаружения с северо-западной части акватории Черного моря. Работа нашей Главного управления разведки на острове Змеиный, на вышках Бойко дала возможность дальнейшей работы уже наших дальних средств поражения. Гуровце наши сняли систему слежения на вышках Бойко, сняли систему радиоэлектронной борьбы там же, позволили работать уже по западному берегу Крыма, причем работать и дроном, и ракетам, и системам РЭБом уже нашим, что привело к уничтожению российских систем ПВО и сняло и российских систем за связи, за горизонтного контроля, так называемого, радиолокаторов, есть такие локаторы за горизонтного контроля, и позволило нашим БЭКам, нашим средствам поражения, безэкипажным катерам, подводным беспилотникам, надводным и воздушным беспилотникам хозя... хозяйствовать уже, можно так сказать, в северо-западной части акватории Черного моря. А из-за этого россияне ушли, ушли в восточнее, юго-восточнее Крыма, ближе к новороссийским бухтам. Они прячутся сейчас за Крым, по крайней мере, пока. Поки ми його не зачистили повністю від ПВО, і можна говорити, про те, що россияне однозначно потеряли контроль над Чорним морем, як мінімум, в його севера, западній частине між Кримом і Одесом, але от, не зважаючи на те, що вони втратили контроль над частиною Чорного моря, як ви вже сказали, їхній фронт поплив. Так є, ну, пише Інститут вивчення війни про те, що Путін надав на кашу, зупинити контрнаступ ЗСУ до початку жовтня. Як це взагалі реально? Ну, Що може трапитися, аби зупинити український контрнаступ? Ну, якщо тільки в качесті сарказму, може вийти шайгу на какую-нибудь площадь і в сторону Запада сказати: українське наступлення стой раз-два. Все. Он больше сделать ничего не сможет, потому что ну, это есть вещи реальные, есть вещи нереальные. То есть это нереальная вещь остановить украинское наступление, тем более оно только разворачивается. То есть вот это все четыре месяца это были подготовительные мероприятия для уже выполнения основной задачи. Задержала нас, задержала нас во-первых, техника, которая... Только сейчас подходят последние те партии, которые нам обещали в начале лета. Они только сейчас заходят, начиная от Абрамсова и заканчивая некоторыми модификациями вооружений. И россияне все-таки за практически год очень сильно зарылись. То есть они выполнили такую титаническую работу по закапыванию по запорожскому направлению это реально вложили туда миллиарды долларов и выполнили эту задачу, ну, можно сказать, качественно. Надо противника правильно оценивать, то есть они реально выполнили задачу примерно такую же, как в свое время лет, наверное, 100 назад, там, 70 назад, первую и вторую мировую войны, выполняли в режиме окопных войн те миллионы армии, которые сталкивались с Лубами на в полях, а именно окопных сражений, а потому это они, естественно, сделали, но мы эту, эту линию обороны прогрызли, за, пусть не за 2-3 недели, как планировали, а за 3-4 месяца, но тем не менее она вскрыта и дальше уже будет движение. Остановить Шайгу Шойгу его, его нечем, просто нечем. Но, хотя, Он Путіну може 1 октября доложити, що приказала становитися українського наступлі. Ну, як мінімум, так? Ну є ще одна заява, Шойгу, що вони збирають він, точніше розказав про так званий план діяльності окупантів до 2025 року, і з його слів виглядає так, що вони хочуть воювати проти України до кінця 2024 року. А, наскільки? Зарані ну я розумію, навіть якщо ну, якщо ми їх виганяємо до кінця цього року з території українських земель, то вони ще можуть проти нас воювати в повітрі. бо У нас ще немає f 16 і достатньої кількості ППО. Чи це не про це йдеться? А, ну треба бути реалістами однозначно, особливо в, в, в армії і воєнне завжди реалісти і завжди просчитують найхідший варіант. А вот по самому худшему варианту, если его просчитывать, мы воевать будем и следующий год, это практически чуть ли не 100%. Потому 2024 год, в том числе и россияне, уже планируют, а это сейчас как раз идет вот на данный момент, с сентября месяца, начинается планирование в армии следующего финансового года, если можно так сказать. И потому некоторые моменты, которые в эфир попадают, они имеют в виду как раз именно это. Идет планирование следующего года. Они, они не могут планировать один месяц, два или три. Они будут планировать следующий год до 2025 года, это 2024 год. В боевом режиме пытаться будут остановить наши наступательные действия. В этом году мы на госграницу уже не выйдем. Не успеваем просто по разным по оценкам и вообще по периодам на госграницу мы не выйдем. Нам для выхода на госграницу нужны самолеты. Самолеты в достаточном количестве для того, чтобы они выполняли свою э, функцию, они зайдут где-то, может быть, весной следующего года. То есть нам э, работать с помощью авиации для выхода на госграницу, для зачистки, э, до зачистки Крыма, Донбасса, нужно будет это 3-4 месяца. Потому где-то сентябрь следующего года, это через год, э, можно будет говорить о уже выходе, или начале выхода, или окончании, о операции по выходу на госграницу. Но это опять не остановит войну как таковую, пока не развалится Российская империя. Даже после выхода на госграницу у нас будут пограничные стычки. Сначала с Российской империей, потом с теми государствами, на которые она будет разваливаться. Потому что эти, эти межгосударственные э, конта... стычки и войны у россиян в империи будут продолжаться ну, где-то минимум десяток лет. Вот Советский Союз развалился чуть больше 30 лет назад, а вот только сейчас решился вопрос по Нагорному Карабаху между Азербайджаном и Арменией. Еще не решен вопрос по Приднестровью. Возникла новая проблема в Грузии с двумя, с двумя оккупированными территориями. То есть эти проблемы они будут однозначно возникать и нам держать восточный фланг, то есть нашу госграницу, между Украиной и Востоком в таком горячем режиме еще лет 10. Но это не будут боевые действия, те, которые широкомасштабные, которые сейчас. Дякую, пане Романе, що знайшли час поспілкуватися. Роман Светан, військовий эксперт, летчик-инструктор, полковник запасу Збройних сил України, був в эфире Львів Медіа. Пане Романе, как завжди, дякую за якісну аналітику. До свидання.